Всем привет, друзья! Я рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня я хочу показать вам орхидейки, у которых пропал тургор листьев и которым нужна помощь. Это орхидея Кимоно Пилор. Сейчас я ее достану и покажу вам, что с ней не так. Во-первых, она после покупки, я ее недавно купила, сбросила все корни, сгноила. Купила эту орхидею, на ней была щитовка. И я, чтобы не рисковать, полностью вытащила ее из грунта, промыла под мощной струей воды и пересадила в совершенно новый грунт. Орхидея, конечно же, стрессанула, сбросила корни, сгноила их. Но не все. Сверху достаточно твердые корни, так что надежда есть. Листья у этой орхидеи немного потеряли тургор, стали мягкими. И я хочу для начала срезать ее цветение, чтобы орхидея набиралась сил, наращивала корни и не тратила свои силы на цветение, а всю свою энергию направляла на рост листьев и корней. Для начала я срежу цветение до первой спящей почки. Над ней и капну капельку перекиси водорода на срез. Цветение, конечно, жалко, но что делать? Нам необходимо наращивать листья и корни. Цветением будем любоваться потом, когда орхидея восстановится. Для лечения орхидеи сегодня я буду использовать листья толстянки или денежного дерева, по-другому ее называют, для стимуляции роста корней и листьев. Я уже стимулировала орхидею препаратом Rebuff Extra, а сегодня хочу для восстановления тургора и наращивания корневой и листовой массы попробовать использовать сок толстянки свежесрезанный. Я отрезала 2 листика, помыла их и сейчас разрежу вдоль листики и соком толстянки обмажу листья с 2 сторон. Я надела перчатки и разрезаю листики вдоль. Надо быть аккуратными с соком толстянки, потому что этот сок ядовитый. И чтобы наши питомцы не пострадали, надо быть очень аккуратными. Так, и берем нашу орхидейку и обмазываем листики с 2 сторон соком толстянки. И так я буду делать каждый день, пока орхидея не восстановит тургор. Листики заблестели. Когда орхидея восстановит тургор, я буду уже чуть реже проводить эту процедуру до появления корней. Немного надавливаю, чтобы сок появился. Так, другой листик возьмем.
И еще необходимо обработать шею орхидейки. Шею тоже смажу хорошенько соком. Чтобы наросли корни у орхидейки. И так как корней у орхидеи в горшке практически нет, только на поверхности, я по мере просыхания мха опрыскиваю верхнюю часть горшка. Чтобы стимулировать рост корней, потому что корни любят тянуться к влаге. И еще я часто опрыскиваю листья орхидеи из пульверизатора. И сейчас я промазала соком толстянки, так что я не буду опрыскивать листочки, чуть позже. Так, смочили верхнюю часть грунта и ставим орхидею под лампу на ее место. А сейчас я хочу провести такую же манипуляцию у еще одной моей орхидеи. Сейчас вам все покажу. Так, эту орхидейку убираем на место. Так, под лампу. И достаем еще одного пациента. Это орхидея лимончелло. Я вам ее уже показывала. Она тоже немного потеряла тургор. Листики наклонились вниз. Эту орхидею я тоже не так давно купила. Она от стресса сбросила часть корней, но немного все-таки осталось в горшке. И сейчас она начала рост корней. С этой стороны и с этой стороны растут корни. Так что она молодец. Когда корни врастут в посадку, они начнут питать орхидею влагой, и тургор листьев должен восстановиться. Так что сейчас я тоже хочу ей помочь и промазать листочки со всех сторон соком толстянки. Я опять надеваю перчатки. И беру новые листики, чтобы промазать орхидейку. Я тоже эту орхидею каждый день опрыскиваю, в день по несколько раз. И у меня так тургор потихоньку восстанавливается. Беру новый листик. Чуть позже из пульверизатора попшикаю орхидейку.
всех сторон листочки опрыскаю. Шею тоже в местах, где нет корней, смажу соком толстянки. С обратной стороны. На этом все, друзья. Закончили процедуры. Пускай орхидея подсыхает. Я буду прощаться с вами, дорогие друзья. Желаю вам и вашим орхидейкам здоровья. Пока-пока, мои дорогие. До новых видео.